перед техникой. Если моя тактика послать печку. Только смотреть. Так что потом идет. Так, вот печка. Вот он уже определить немножко так он получается. Можно, если вы не помните, это скажу. Я слышу. Я следующий день еще что-то тоже. Бэйби, но решил сказать, это не это печки. Я это вот, кажется, у него огонь. Поэтому я копать вот такую ямку. Это еще надо. Так и говорит, что у кого-то сделала. Нет, это не сделала. Мне надо это запустить. Я немножко это не пока огонь. Ну все, так, ребята, вот наш камин готов. Видите,
И можешь ловить, и где-то ловить. Ах ты камни. Здесь он допустил. Лучше это как-то. Здесь есть. Спасибо за просмотр. И ставь лайки, подписывайся. Подписывайтесь на канал.